Моя семья живет в Харькове, но я вот сейчас ее на лето и на осень вывез сюда, вот в общину, которая у нас в селе Мощан. Место тут просто изумительное, логическая мощность этого места колоссальная, то есть тут, тут очень богатые воды, богатая земля, вода близко подходит к поверхности, поэтому по всей Украине вода уходит, а здесь вода мощная очень. Халмісте то есть це очень багато такое ліс, національний парк гітьманський, то есть это мощные деревья, мощная енергія. У різних куточках України організовано безліч екопоселень. Про існування багатьох з них ми навіть не здогадуємося. Сумщина один із приятливих регіонів для життя в гармонії із природою. До сьогоднішнього дня не існує загально прийнятного визначення екопоселення. Це більш як експеримент, живий і творчий пошук нового способу життя. желание что-то узнавать, оно, в принципе, у меня там где-то лет так с 13, я все время мучил вопрос, где эта гармония и как жить правильно. Вот я не могла понять, я чувствовала, в городе вот чего-то не хватает и куда идти не знала. Все время вот вопрос такой у меня формирован, он висел. я его так отодвигала периодически. А очень сильно стимулировал нашу семью появление ребенка на меня большая ответственность возлагается. Я должна этого ребенка привести в этот мир, желательно естественным путем, чтобы для него это было не начиналось не с негатива, как в больнице начинается, да, вот, чтобы э, его в этот момент окружала любовь чтобы не было каких-то там закапываний в глаза, взвешиваний, уколов, шлепков, яркий свет в глаза, там крики, а, душ!» или что-то в этом плане. То есть все должно быть очень плавно, по тихую музыку. Рядом женщина, кушер, которая, она говорила, я люблю тебя, я жду тебя, приди ко мне. Вот она, и она с ним разговаривала, и он пришел, Вучився все всі все замечательно, те все було прекрасно і хочеться і зразу в раз ще що і щодо. я готуюся ще до цього. основні принципи екопоселень гармонійна взаємодія з навколишньою природою і відсутність негативного впливу на неї створення умов для здорового і довгого життя людини і для гармонійного розвитку особистості.

Мені лет, и Я вот в городе все время мучаюсь. Як приезжаю на природу? Мені 5-6 часов. Хватает, как говорится, вот так. Жителі екопоселення об'єднуються на основі спільних екологічних та духовних моральних інтересів. Вони пропонують життя в поселеннях з мінімальним можливим впливом на природу як заміну техногенному розвитку цивілізації. Ну это, это очень долгий путь. Это не сразу так вот раз я проснулася і решила жить. Деревні ні, конечно. Я задумывалась о нашей жизни, о нашем образе. Ну, как бы городская жизнь, там же в магазинах одна химия, там что не почитай, что мы употребляем в пищу. А потом у нас эти заболевания из-за этого происходят. Если проехать у нас по Харькову, по проспекту Гагарина, пройтись вернее, там настолько загазованный, что там просто идешь и у тебя начинает болеть голова от того, что ну, загазованность вот эта машинная идет во все стороны. Там еще у нас очень хорошо в этом году и в прошлом вырубаются деревья, вот как-то повсеместно по всему городу, и не сажается взамен на этом месте, ну, в общем, на природе лучше. Если я срубил одно дерево, я обязан посадить ну, три-десять вот, вот так вот. То есть я не должен загрязнять землю там, химией, да? То есть мы не пьем, не курим, В принципі, і м'ясо не їдім, то тобто, є ну як тепер це модно називати там вегетаріанці. Ну на самом деле ми стараємося мінімум унічтажати растітельність і тим більше животного мира. Брак інформації прекрасний грунт для домислів. У цьому плані екопоселенню пощастило не менше за інших неординарних явищ суспільного буття. Хтось переконаний, що від цивілізації сюди збігають нещасні. Для когось ідеї екології душі і тіла є примхою. комусь вони вважаються місцем перебування. Я у меня дети крещенные, то есть я сам в православии. Община часть людей тоже крещенные из православия очень много, и часть людей, которые действительно придерживаются именно славянских обычаев, и славянских конов. Я считаю, что для того, чтобы общаться с Всевышним, не нужно куда-то ходить. Вот. Нужно просто быть в таком состоянии, находиться, да? Потому что бывает такое, что хочется пообщаться, а ты не находишься в этом состоянии, и можно не выйти. Как бы. Если бывает такое, что просто входишь в это состояние и получаешь ответы. Я славянка. То есть к примеру, я не националист какой-нибудь, абсолютно, вот ничего с этим. Все по-своему хороши, у каждого свое предназначение. И негры молодцы, и желтая раса, и красная, и другие. Вот все, как бы, есть евреи, есть вот все есть, да, у каждого своя культура. Все ее как-то чтят, за исключением славян. Все забыли, никто ничего не знает. Пословицы не знаем, сказки не знаем, все забыли. Вообще. Одежды нашей уже нет, танцев, ничего нет. Вот взять других людей, те ж самые грузини, вот кавказці, да вони всі прям вот трясуться над вот этим своим, своїм, что це основа. І без этой основы человек основи он нічого не имеет. І вот взял так и викричив. Що такое цвіточок без корней? Нічого сучасні умови життя у містах вимагають від людей бути жорсткими, кожного дня боротися за своє існування, відповідати тим стандартам, які покладає на нас суспільство. Іноді таку гонку не витримує навіть молодь. Для начала в гармонию с природой прийти, вот, научиться с ней сотрудничать. Потом планируем... У нас несколько, у нас тут единомышленники, и мы, сообща, будем планировать дальше обустройство своей жизни, чтобы не просто здесь, грубо говоря, одичать, а немножко развиваться, сотрудничать с людьми. Так же самое мы и Харьков, не то, что мы там бросили все и уехали. Нет, у нас там контакты, друзья пооставались, будем там тоже помогать. Телевизор, интернет, у вас есть такой? <связывая> Здесь, Здесь решили, что пока не надо. Екопоселенці не вважають себе дивними чи унікальними. Вони обрали прийнятний для себе шлях і намагаються ним крокувати. Чи вийде щось з цього зможе визначити лише час. Природу перемагають тільки підкорюючись її законам. Просто ми вас нашу нашою сконну... славянскую традицию, то есть то, что у нас в корнях, в наших родах, то есть то, что наши предки тысячелетиями, столетиями, так сказать, культивировали. Жить в первую очередь в единении с природой, чтобы ничему не навредить, чтобы научиться вот сливаться с этим всем, всем, научить детей чувствовать каждую травинку, цветочек, узнать, что они несут нам. Потому что а, вот это все, как бы, оно существует не зря. И а, оно нам для чего-то дадено свыше, там, как бы, да, вселенной, там, Богом, всем, как угодно. Периодически какое-то осуждение бывает, но я просто не навязываю никому своего, я предлагаю. жить по совести, в ладу с природой и помнить своих предков.